Бронхоэктазы – это необратимое расширение бронхов, и в этот момент бронхи утратили свою способность к самоочищению. Так как это уже необратимое заболевание, да, мы должны профилактировать, чтобы не было обострений, потому что может формироваться порочный круг. Нарушение очищения, колонизация бактерий и воспаление. Поэтому какие у нас методы профилактики? Да, естественно, здоровый образ жизни, чистый воздух, не курить. Это, конечно же, вакцинация против гриппа ежегодно, против пневмококковой инфекции. Это элементы дыхательной гимнастики, постуральный дренаж. Ну, собственно говоря, и все. Также мы иногда можем рекомендовать ингаляции с гипертоническим раствором и гиалуроновой кислотой, если это необходимо. Но в целом это вот самое главное по профилактике. Как понять, когда срочно нужно к врачу? Когда будут симптомы воспаления, например, температура, гнойная мокрота, кровохарканье – это красный флаг, когда нужно срочно обратиться к врачу. Ну и вообще стоять на учете у пульмонолога, наблюдаться, потому что периодически все равно мы делаем контроль компьютерной томограммы, спирометрию проводим, смотрим объемы.